3 способа, как увлажнить воздух в квартире. Самый очевидный вариант – это купить увлажнитель воздуха. Классная штука, но функционально очень ограничена. Другой способ – расставить по дому растения. Есть те, которые максимально увлажняют. Это фикус, гибискус и домашний папоротник. Но самый лучший и идеальный вариант – это приобрести паровой камин. Помимо функции увлажнения, у него еще есть огромный функционал. Создает прекрасную и расслабляющую атмосферу в доме, а также станет акцентным моментом в вашем дизайне интерьера. Переходите на основной канал Сибирского завода, смотрите еще больше полезных роликов про паровые камины.